Приветствую! С вами Victoria Life и я хочу вам дать небольшой урок японской мовы. Я буду давать не то, что я знаю. Японская мова як ви зрозуміли, мова Японии. Так японська... японская мова есть в других штатах Америки. Ну, що... Моя кої розмовляють японці. Мешканці японського а також японці в еміграції на лежать до японської групи мов. є рідною мовою практично всіх жителів Японії. За виїздником натуралізованих іноземців. Юридично И мои статуи, все тени мовы. На японской мове есть две обаятки, Катагана и Хирагана. Вот его не выглядит. Ой. the print Я возьму этот лючек. Ну, точно. например, паша и Сейчас давай это Этот иероглиф называется А. Видно, вот так пишите. давайте сбежим этот. Пишется вот как. Палка. Вот такая палка. И вот так. Извиняюсь, что криво, но Сидя тут на Наступный иеролиф у нас будет. И. Иероглиф И. Как пишется? Вот такая галочка. И вот так. И. А. И. А. И. Наступный иеролив. Давайте где-нибудь минимум что когда надо выливать, а то как это делать, очень удобно не летать. Далее будет у, у, пышьте, вот так и вот так, у, то есть, вот так, у, наступный Йовлев. Э! Давай я тоже уйду ну, Вот так. Давайте ты же вот так. Вот так. Вот так. И вот так. Э! E. Просто легко. Просто резко. Вот такая резко. Вот так. Головочка типа. И вот Э! А. И. У. Э. И подлиннировали с такой о о вообще хоть не. вот так у о а и у э о А, И, У, Э, О. Вот этим е, то. Наступное. Наступно мы же напишем иероглиф К, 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 К. Назовем первую букву. буквы. первую букву. Слышите? Вот такая палка. Вот так. И вот так. К. То есть палочка. Палка. Вот так. Вот так и вот так. К. Ну если бы добавим... Э например, вот так, то придется тебя уже га. Ну вы поняли если вот так просто, то к. А если добавить такие две рисочки, то <связать> О, <связать> ну г, сюда, Ну сюда. Далее. Наступлено на лидера. Лидера Ки. тут вот это трех я буду посылать. но думаю, мы упорим. Ну, хотя бы легко. Все. КИ. И. Вот так, вот так, ой, это уже НГ, это уже, уже МО. Я, кстати, это я тоже хорошо знаю, Моя я поняла, что написала не тот иероглиф. Такое бывает. Ну, наверное, так и бывает. Но, держишь,

ка ки ку ке И последняя мне буква КО. КО пишите. Вот так и КО. Вот так, и так. КО.

Как точится его внутренний разум? Предвестник великой войны в небесах. Возвращение народа не было внезапным. Это была медленная, ползучая, интеллектуальная Ой. коррозия, начавшаяся от при Эдуарде Буразу. Его уникальная перспектива породила первые семена гордыни, тонкая вера в свое превосходство. Он начал ценить свою логику в высшей мудрости сознателя. Классическое проявление греха гордыни. Ну, вот. Так, ну, время и, да, время уже надо запись. Ну, на да, этом даже все. Увидимся завтра. С вами был Лайк Лайф. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой YouTube канал. Бай-бай.